За все благодарите. Боже, уж не ошибка ль тут какая, когда тоска нам сердце гложет, благодарить не умолкая? За все благодарите. Боже, ты никогда не ошибался, ты хочешь, чтоб земной прохожий благодарил и улыбался? За все благодарите. Боже, за доброе еще понятно, благодарить за злое тоже и тяжело, и неприятно. Благодарить, когда обидно, и слезы давят спазмой горло, когда глядят на нас ехидно глазами острыми, как сверла, когда ближайшие из близких не верят больше нам на слово, и за спиною нашей низко на клевету и зло готовы. Благодарить, когда недуги одолевают ежечасно, когда дела не только туги, а просто-напросто ужасны. За все всегда благодарите. Кому сказал ты это, Боже? Тобою избранной элите, тем, кто вместить все это может, искупленным твоею кровью, сказал слова ты эти мудро, исполненным к тебе любовью, понять легко их, а не трудно. Что наши временные слезы в сравнении с будущей славой, обиды, горести, угрозы, ничто во время переправы. Нам берег виден в отдалении, там нас Спаситель ожидает, открыв объятия с нетерпением, глядишь, и сердце замирает. Он нас от ада спас навеки, и потому не говорите, что бурны и опасны реки, плывя по ним, благодарите. Опасней вечная погибель, страшнее вечность без спасенья. Извилист путь наш, но изгибы имеют смысл и назначение. Все, что встречается в дороге, конечной, славной цели служат. Ухабы, кочки и отроги, колдобины, канавы, лужи. Ты не ошибся, мой Спаситель, ты прав, о мудрый Божий. И вызывают дрожь по коже слова «За все благодарите». Аминь.